Всем привет, с вами магазин Автошоппинг, и сегодня у нас такой обзорный ролик. Сегодня у нас этот Lancer 2000 года будет против Супротек Active Regular. Значит, немного об истории этого Lancer. 2000 год, Lancer с правым рулем, цеди и очень 1.8, очень страшное слово джедай. Да, все такие сразу: джедай, это же такой геморрой, это прям вообще там все на форумах пишут, обороты плавают, не разгоняется, там все такое подобное, это всегда в сервисе. Ребят, что я могу сказать по этому поводу? Да, это так, но когда все в порядке, машина едет, все отлично. Проблема здесь в следующем: очень сильно стучит гидрокомпенсатор. И как бы волшебная присадка Супротек, которую рекламирует главная дорога, еще много где, как бы должна помочь с этой проблемой. То есть мы сейчас нагреем автомобиль, зальем эту присадку, и, о чудо, должен перестать стучать гидрокомпенсатор. Ну, как говорится, посмотрим, попробуем. Ну, в принципе, начнем. Сначала мы разогреем мотор до рабочей температуры. Вы убедитесь, что он стучит как на холодную, так и на горячую стучит. Потом зальем Супротек, поработаем, может быть, проедем, и тогда уже будет видно результат. Ну что, заводим? Вот этот волшебный стук. Как бы слегка грязно, сильно не обессудьте. Так. Хотя у друга мойка, очень стыдно. Очень стыдно тебе, Артем, должно быть, что у меня грязный автомобиль. Но что сделаешь? Итак, наконец-то наш двигатель прогрелся до рабочей температуры. Сейчас мы продемонстрируем, что на горячую также гидрокомпенсатор стучит. Я думаю, слышно очень хорошо. Звук такой приятнейший. Заливаем мы Супротек Active Regular для всех типов двигателей. То есть у них есть линейки для двигателей Супротек Active бензин плюс, это с пробегом более 50 тысяч километров. Супротек Active бензин, это с пробегом до 50 тысяч. И регуляр для всех типов автомобилей. Вроде как, ну, это самый дешевый вариант просто. Потому что спонсором нашего ролика никто не является. Это собственная инициатива. Так скажем, проверить. Хотя стоит Супротека взять деньги. Ух, бы бесплатно дали баночку. Вау. И, кстати, я ее тут болтал, пока двигатель разогревался, забыл сказать, что тут осадок такой на дне. Ну, надо было сболтать. Прям было не очень просто. Все вылилось, нет? До последней капли. Моя прелесть. Ну, в принципе, пусть постекает малёх. То еще не хватит, скажет, вы не всю банку вылили. Мало ли. Страшно. Ну так это, пробуем. Таран-тан-тан, таран-тан-тан. И чудо случись. Ну, пока эффекта нет. Как бы не заглохло вообще. Посмотрим, поработал минут 3. Вроде звук немного потише, но пока полностью не ушел. Хотя намного тише уже, смотри. Ну нет такого звука, как был.
вообще нету. Не, вот ты хоть не молчи, скажи, нет такого звука. Че я тут один говорю? Ну нет такого звука же. Был бы кто-нибудь тут подтвердил бы, а то я тут один был. Мое только такое субъективное мнение. По-моему, не цокает так. Ну-ка, пап. Тебе кажется, есть? Ну как бы на видео будет слышно. Я боюсь терегазовать, там уже ремень, кусок ремня оторвался. Вон, пока мы разогревали двигатель, вон у нас вот кусок ремня вылетел, это генератора. Так что сейчас там ремень еле дышит. Нам бы хватило до конца видео этого ремня, там, да и ладно. А то совсем что-то какая-то лажа получается. Итак, у нас прошли сутки. Вчера я немножко поездил, километров 50-30 примерно прокатились, попробовали, ну, как говорится, оставили на ночь. Сегодня вот на холодную заводим. Сейчас на улице примерно по ощущениям градусов 5, но ветер, зараза, такой сильный. В общем, сейчас заведем, посмотрим, как у нас эффект от нашей чудесной присадки. Итак... О, чудеса! О, Господи, ты услышал мои молитвы. Маленько еще забыл сказать вчера, что в связи с тем, что так цокал гидрокомпенсатор, мы пробовали заливать масла разных вязкостей, абсолютно разных. То есть там от 0,20 до 10,60, мать его. И ничего не помогало совершенно. Даже пробовали промыть двигатель этот, солярка. Кстати, видео у меня есть. Может, вставим кусочек там, как мы это делали. Поэтому Супротек. Вот решение. То есть все, слышим, звука нет, отлично. Так что эксперимент удался. Супротек победил. Супротек 1, Лансер 0.